Может быть, нам все-таки... Наказ Естественно, восстановление работоспособности. Это еще вторая... Проблемные вопросы, и есть пути решения. Поверьте, что мы тоже как бы видим это обеспечение безопасности. Безопасности человека, который пришел на работу здоровым. Безопасности. Ты э, его начальника отдела технической безопасности главного управления ДСНС Украины в Одесской области Крышта Виталий Александрович. Проведен семинар на РАДе с руководителями объектов повышенной опасности на тему оборудования системы раннего обнаружения. На этом семинаре доведено основные требования ДБНов, наказов и других нормативных документов. Рассказана целесообразность монтирования данной системы, ее цель и средства для достижения определение граничных параметров, которые могут привести к чрезвычайным ситуациям. На сегодняшний день смонтировано на территории Детской области 45 систем, данных систем, с них 4 на химично опасных объектах.